14 августа 2014 год. Команда 10 добровольцев-исследователей. Руководитель геолог-лаборант Медведева Марина Андреевна. Помощники братья Бобровниковы Артур и Андрей. Преподаватель МГСТ Пузанова Екатерина Павловна. Студенты МГСТ Андреева Дарья, Ананев Алексей, Бабанин Алексей. Наши друзья Университет КУСГТУ Молчанов Дмитрий, школа номер 20 Каракин Михаил, школа номер 9 Таргашин Руслан. Наша 4-я геоэкологическая экспедиция 2014 года продолжила ежегодные исследования вулканического фундамента в труднодоступных окрестностях южных склонов горы Малый Топхан. Поставлены задачи пробраться в жерло некогда взорвавшегося вулкана, давшего исток реке Чернявой. На маршруте мы ведем наблюдение, собираем образцы, делаем отметки на карте. По итогам прошлых экспедиций мы знаем, что это неприветливое, мрачное место, черное ущелье, протяженностью в 1 километр. Людей там не бывает, даже охотник забросил свою избушку. Вдоль и поперек пролегает множество троп, но все эти тропы звериные, и мы должны быть очень осторожны. Впервые в этих местах съемки велись на цифровую технику. С нами в эти края вошел 21 век.